Пошло. Всё, снимаем источник Южной Осетии. Пожалуйста, вот течет вода. Вот обычная вода из-под земли, которую можно пить, умыться, руки помыть. А теперь я зажигалку не могу, Зурик. А ну-ка, зажги его, Да. чтобы людям было понятно. Ну-ка. Вот, пожалуйста. Вода горит. Нонсенс, да? Этому есть научное Можно, объяснение. пожалуйста, камушки поставить, сюда казан и вари хоть супчик, хоть что хочешь, хоть барана плов. вари, хоть плов вари. Вот, пожалуйста, могу затушить его. Раз, все, затушил. Вот опять сейчас зажгу, смотрите. Дневного она горит. Вот, пожалуйста, опять зажгли. Фокус, дай только. Это природное явление. Далеко не фокус. Это природное природное явление. То на самом деле существует в природе. Это в Южной Осетии, в Цинвале, в пригородах Цинвале. В окрестностях. Да, в окрестностях. Кто не верит, вот вам воочию. Пожалуйста, могу. Вот, пожалуйста, видите, раз И не огонь. горит. И не горит. Вот Но опять стоит загорается. поднести искру, и она И опять загорается. загорается. Кто не верит, можете приехать, сами посмотреть на это чудо природы. Вот и все, пожалуйста. А где дед? Всё. Вот он течет в эту ванну, там детишки купаются, взрослые.